Проблемы со сном могут возникать по разным причинам. Стресс или, например, неправильная подушка, из-за которой вы просыпаетесь среди ночи. Но знаете ли вы, что на сон может влиять и размер шеи человека? Сегодня я приехала в Лор-институт имени Свержевского. Здесь я выясню, какой в норме должен быть объем шеи, что такое апноэ, почему во сне может останавливаться дыхание. Правда ли, что храп может влиять на развитие гипертонии и как связан храп и наша либидо? На все эти вопросы мне ответит эксперт. Панасов Сергей Александрович, врач-оториноларинголог НИКИО имени Свержевского. Сергей Александрович, здравствуйте. Здравствуйте. Говорят, что на храп может влиять размер шеи. Это правда? Ну, в какой-то степени да, но тут никак не связан размер шеи и храп. Тут больше вопрос к лишнему весу человека. Да? Вес увеличивается объем шеи, соответственно, уменьшается объем дыхательных путей. Связано это с тем, что жировая клетчатка в области шеи тоже накапливается, но здесь у нас достаточно большое количество слоев мышц, которые жировую клетчатку ограничивают, поэтому она по пути наименьшего сопротивления скапливается внутрь, и объем дыхательных путей как трубочка уменьшается. Поэтому можно сказать и так. Скажите, а вот в норме какой должен быть объем у шеи? Ну, по международным стандартам считается, что у женщин объем шеи должен быть 34 сантиметра и ниже, и у мужчины где-то 37, где-то 40 написано и ниже. Так, подержите. Сейчас мы посмотрим мой объем шеи. Как это, когда талию мерить, надо вдохнуть. Тут так не получится. Ну, почему? Что было поменьше. 30. Прекрасно. Угу. Вот Так. у вас тот самый вариант нормы. Ой, хорошо. Надеюсь, я не храплю, потому что еще замуж выходить, сами понимаете. А что тогда такое апноэ сна? Это то же самое, что и храп, или нет? Нет, храп – это звук, то есть храп считается больше социальной проблемой, это то, что мешает окружающим. Апноэ – это остановка дыхания во сне, либо гипопноэ, есть такое понятие, да, то есть это уменьшение поступления кислорода в организм, да, то есть, соответственно, апноэ – это скорее более тяжелое состояние и более жизнеугрожающее. А как оно возникает? Почему? Возникает оно за счет того, что так складываются обстоятельства анатомических особенностей организма у человека, что перестает поступать воздух, потому что нет места для поступления воздуха. Чаще всего это связано с тем, что объем глотки маленький, и на фоне того, что мышцы расслабляются, корень языка опускается на заднюю стенку глотки, мягкое небо наплывает на корень языка, возникает трепетание мягкого неба по корню языка. Это вызывает звук, который мы называем храпом. Если мягкое небо прилипнет к корню языка, то, соответственно, дыхательные пути закроются, и воздух перестанет поступать в организм, случится апноэ. Скажите, пожалуйста, вот я прочитала, что апноэ как-то может повлиять на работу сердца. Как это может быть связано? Где у нас вот храп и где у нас сердце? Дело в том, совершенно верно, дело в том, что все наши органы и системы, они взаимосвязаны, да, то есть и две такие важные жизнеобеспечивающие функции, как дыхание и сердечная деятельность, они друг от друга зависят. Если сердце не бьется, дыхание тоже нарушается. Если нет поступления воздуха в организм, кислорода, соответственно, то сердечная деятельность тоже нарушается, да. У пациентов с апноэ, с тяжелым апноэ, да, возникает всегда и подъем артериального давления, гипертония развивается, и в десятки раз повышается риск развития внезапной сердечной смерти. Обычно в группу риска входят мужчины старше 60 лет, у которых есть избыток массы тела, да, соответственно, в 10,3 раза у них повышается риск развития внезапной сердечной смерти по данным ВОЗ. Получается, что если вот у человека постоянно это апноэ, значит, он недополучает кислорода, у него, получается, мозг не дышит и вообще ничего не дышит. Да, кислородное голодание органов и тканей, прежде всего это сердце и головной мозг, которые страдают. Скажите, а вот еще прочитала, что апноэ, или вот храп, может снижать либидо человека. А вот это как связано? На фоне апноэ, особенно тяжелого апноэ, у мужчин, опять же, там даже зрелого возраста,
и там, молодого возраста иногда возникают проблемы эректильной дисфункции, да, то есть, и, соответственно, это требует тоже обследования у врача-уролога, андролога. А связь какая-то? Все из-за вот этой гипоксии, да, это все связывается? Да, гипоксия, нарушение функционирования сосудов и, соответственно, приводит к эректильной дисфункции, импотенции. Можно ли дома самостоятельно попробовать с этой проблемой бороться, чтобы не было вот этих остановок дыхания, может быть, какие-то клипсы надевать на нос, на уши, не знаю? Существует очень много разных исследований, много разных приспособлений и лекарственных препаратов, которыми пациенты очень часто пользуются самостоятельно. Но чаще всего это либо какой-то краткосрочный результат они дают, либо не дают никакого результата. Можно делать гимнастику мышц глотки, она так и называется, гимнастика мышц глотки от храпа, да, ни для кого не секрет. Какое, например, упражнение? Одно. Там очень много упражнений на разные группы мышц, например, на жевательную мускулатуру и язык, да, выполнять различные движения нижней челюстью вперед-назад, да, вперед-назад, да, можно круговые движения делать челюсти. Еще по международным исследованиям пение, вокал хорошо укрепляет мышцы глотки, то есть мы иногда пациентам рекомендуем петь. Спасибо вам огромное за консультацию. Пожалуйста. Будьте здоровы, пойте песни. Пока-пока.